Прекрасный майский день. На часах сейчас на Кирхе посмотрела, без 20-10. И мы сегодня едем посмотреть на смотровую площадку, которая находится совсем недалеко от нашей деревни, Мингероды, в которой мы живем, едем по направлению в город Дудерштадт и Потом направляемся дальше к смотровой площадке. От нашего дома это буквально 17 минут езды на машине. Мингероды Дудерштадт, к которому относится наша деревня, находится в земле Нижней Саксонии. А смотровая площадка находится уже в другой земле, которая называется Тюрингия. И вот мы туда направляемся. Додерштадт мы уже проехали, едем уже по Тюрингии, и коммуна, которую мы увидели, Брема как раз находится на границе Нижней Саксонии и Тюрингии. Брема нам очень понравилась коммуна. Все такие же прекрасные дома, красивые ухоженные участки перед домом. Вот видим, что дорога поднимается в гору все выше и выше. И посмотрим, куда же мы приедем. И вот мы уже оказались за пределами Бремы и видим уже цель, к которой мы приближаемся. Это крест, смотровая площадка и справа это скульптура, вырезанная из дерева огромных размеров. А мы по-прежнему все выше и выше поднимаемся. А едем мы на Зоненштайн, это гора, которая находится, высшая точка этой горы на высоте 486 метров. И вот мы уже приехали. Мы уже приехали. Как я сказала, сейчас 10 часов. Вот ехали мы буквально ну, минут 15-20, не больше. Здесь стоянка автомобильная бесплатная. Вот, приехали пораньше мы, специально пораньше, чтобы можно было спокойно снять видео и никому не мешать. Вот мы видим зона Штайн. Ознакомились, поняли, как надо идти. Можно идти коротким путем, можно выбрать путь подлиннее. Мы выбрали путь, конечно, короче, и он оказался круче в плане подъема. Вот поднялись буквально метров 10, наверное, и вы знаете, вот Сразу захотелось обернуться, обернуться и посмотреть, какая же за плечами осталась красота, какой шикарный лесной массив, деревня у подножия этой горы Зуненштайн. Вон видно, что еще на парковке пока одна только наша машина. Мы самые-самые-самые первые приехали. Бескрайние поля, горизонты, а мы поднимаемся все выше и выше. Вот видим, что здесь есть перила. Ну, такие перила, скажем, из веревки или из джута, потому что подъем крутой. И если учесть, что накануне был дождик, а тут глина, конечно, подниматься очень скользко. Поэтому вот эта опора для того, чтобы было удобнее подняться в двух уровнях. Вот для людей высокого роста, скажем так, и для тех, кто пониже вот мы уже какой проделали путь. А вершины горы Зоненштайн еще и не видно. О, зато мы увидели уже вторую машину, которая подъехала на это же парковочные места. И вот, казалось бы, крутой поворот. И мы думали, что мы уже у цели, но не тут-то было. Видим только крест, подниматься надо еще выше. Дорога, подъем очень красивый, кругом цветет, может быть, войлочная вишня, может быть, просто вишня. И вот эти желтые красивые цветы на всем подъеме. Не знаю, как они называются, но очень привлекательные и симпатичные. Вот и здесь их очень-очень много. Мы продолжаем подъем на гору Зоненштайн. И кого мы видим? Мы видим еще одну путешественницу, маленькую путешественницу, которая тоже спешит, спешит по своим делам. Вот такая красивая улитка. Ночью был дождик, и очень сильный был дождик. И вот это их погода, улитки. Выползли все, их было очень много. И как всегда оборачиваемся за плечами прекрасная Тюрингия. Тюрингию называют зеленым сердцем Германии и лежит она в самом центре современной Германии. По обочине дороги растут, цветут волочные вишни, густая зеленая трава, крест уже виден. И вот мы уже достигли своей цели. Вот мы уже на самой верхней точке. И то видим то, что мы увидели при подъезде, к этой при подъезде к этой горе это крест, смотровая площадка и деревянная скульптура. Но начнем по порядку. Это зона отдыха с навесом очень удобно. Сейчас вот солнышко, от солнца можно спрятаться, и актуально от дождя, конечно же. Дожди здесь почти каждый день. видим такой информационный щит. Это вот то, что осталось по правую руку, когда мы поднимали здесь название населенных пунктов. Вот, смотришь на, этот, на эту информацию перед глазами, поднимаешь глаза и все у тебя, пожалуйста, как на ладони. Сейчас вот он закончится. И все это можно увидеть вот, прямо перед собой все эти горы, все эти холмы, прекрасный пейзаж. Горизонт с облаками. Знакомимся дальше. Знакомимся дальше и видим карту. Сейчас попробуем найти город. Сейчас найдем город, увеличим и посмотрим. Он уже вижу Дудерштадт город, из которого мы приехали, и если здесь наша Мингорода, наша деревня Мингорода, сейчас посмотрим, есть, есть, вот Мингороды, это деревня, в которой мы проживаем. И вот тот самый край, тот самый обрыв, та самая линия, за которую уже не ступить. Вот здесь очень крутой обрыв. О, даже страшно туда смотреть и на самый край подходить тоже страшно, потому что был дождик и можно поскользнуться. И вот прекрасные пейзажи. Но здесь и Тюрингия, а чуть дальше, чуть дальше Нижняя Саксония. Это крест, 100-метровый крест. Он был установлен по случаю столетия со дня рождения местного поэта и пастора Германа Эсеке. Сначала он был установлен в 1956 году. Потом в 2007 году была реконструкция, и его заменили на металлический с подсветкой. Вот здесь мы читаем уже знакомые нам города, Тудерштата Геттинген, потому что под самой площадкой, вот она как раз перед нами, это Тюрингия, а чуть дальше земля Нижняя Саксония. Это скульптура деревянная, и вот она, это смотровая площадка. Ее написано «Осторожно, можно поскользнуться». Эту площадку... Построили здесь для того, чтобы вот, к этому месту, в котором она находится, Эксфельта, привлечь внимание туристов. Полная длина площадки 14 метров. Длина стеклянной дорожки над обрывом 9 метров. Полная ширина 2,8 метра. Глубина поверхности местности, видимая через стеклянный пол ниже. От 33 до 90 метров. Общий вес конструкции 11,5 тонн. И на ее создание было потрачено 200 тысяч евро. А я иду очень медленно. Скажу честно, страшно. Под ноги стараюсь не смотреть. Но иду снимаю на телефон. Видео снимаю, держусь за эти ограничения и медленно-медленно продвигаюсь. Решила все-таки себя показать, с каким лицом, с каким напряжением и с каким выражением лица я сюда иду. Ну, сейчас смотрю на себя, вроде так ничего. Стараюсь под ноги не смотреть. Мне осталось буквально еще метр <с> до ограничений на этой площадке. Если не смотреть вниз, то не страшно. То не страшно. Потому что кругом такая красота. И вот все, я уже дошла до перил. Вот они передо мной. И передо мной вот такая красота. Я это сделала. Муж пока стоит. Боится. О, надо еще под ноги посмотреть. Оба на... Но телефон конечно не передает этого изображения но но очень интересное ощущение иду назад вот эта площадка совсем-то ничего но под ногами но под ногами, Такая пропасть, даже страшно разговаривать. Быстрее бы пройти это стекло и оказаться вот там, на площадке темного цвета. Но это здорово. Это здорово. Я это смогла. Сейчас пойду знакомиться. А это фигура великана. Вот легенда гласит, что в те времена, когда на Земле жили великаны, один из них мигрировал с Востока на Запад. Вот дойдя до этого места, он решил присесть отдохнуть и был удивлен видом, зрелищем которая предстала перед его взором на западе. Он сел здесь и стал наслаждаться видом. Когда же он собрался в обратный путь, то заметил, что в его ботинках, в его сапогах был песок, Ошел а он из региона Бранденбург, который славился обилием песка. Он снял этот сапог, высыпал песок и пошел дальше. А жители окрестностей некоторые из которых были свидетелями этого события, окрестили образовавшуюся насыпь гигантским холмом. Вот такая легенда. А я решила еще раз ходить на эту смотровую площадку. Поскольку здесь очень грязно, да, предлагают вытирать ноги, но это и правильно. И иду на эту смотровую площадку. И вот где как раз граница, бетонные стекла, почему-то непроизвольно подняла руки, как будто они мне помогали справиться со страхом. Первый раз я шла, снимала видео, а второй раз уже решила пройти, пройти и испытать еще раз эти неповторимые эмоции. Такого рода экстрим в моей жизни был в первый раз. Мне эти ощущения понравились, очень понравились. И вот смотрю вниз, а подо мной обрыв, как я уже говорила, от 33 метров до 90 метров. Назад идти, конечно, веселее. Можно уже и потанцевать, когда ты сошел со стеклянного пола. Но я это сделала и осталась собой довольна. на горе Зоненштайн есть вот такой знакомый нам уже зеленый ящичек. Мы его видели во многих городах Германии и сначала не могли понять, что это такое. Подходили люди, открывали ящичек, ставили печать. Оказывается, у многих, у многих есть книжка туриста. Вот как раз там-то они и ставили печати. Это говорит о том, что они в этом месте были. Вот и я тоже поставила себе печать, что я была Германия на горе Зонненштайн. Зонэнштайн переводится как солнечный камень. Вот мы к этому камню подошли. И видим, что впервые крест был установлен здесь в 1956 году. Видим у подножия креста вот такую надпись. Дом, где крест на холме стоит. И тебе про любовь Бога говорит там ты слышишь твой последний звон. Так пусть это будет на земле Айсхфельд. Крест мира, вот он какой, десятиметровый. Он установлен на Зоненштайне по случаю столетия со дня рождения местного поэта и пастора Германа Эсеке. Потом, в 2007 году, он был заменен на металлический крест с подсветкой и еще на информационном щите мы прочитали. Придите сюда лишь раз. Здесь действительно очень красиво. Очень красиво жить. Это приглашение в силе и сегодня. Зоненштайн – это больше, чем просто историческое место. Мы получили массу удовольствия. Всем пока!